Я очень много пишу песен для, для молодых талантов южноукраинского И, кстати, многим уже написал песню, песни. И поэтому, по-моему, Ирина Манзенко, это преподаватель школы, которая есть в Южноукраинске, очень талантливая школа, и очень талантливый педагог Ирина Манзенко. Воспитала очень многих артистов для нашей эстрады, и поэтому они решили здесь сделать мой творческий вечер. мне это было очень приятно. Так У тебя был творческий вечер здесь? Да, ну как бы все. Ничего себе. Да. И Ты... посчастливилось, это легенда. Здесь. Ну да. украинская. Ну да, ну как Краснянская с, с завершенной песней Гран-при да. да. взяла свой на славянском базаре. Тем более я вам скажу больше, у меня в Южноукраинске была девушка с которой я провстречался 4 года. Это Олеся Шмаленко. Может быть, прожил. даже привет передать. Может, даже привет передать маме. Прожил. Прожил, да, прожил 4 года. С нами, в, Ки в, в Киеве. И не один раз приезжал в Южноукраинск просто потусить, просто погулять. И сотрудничал с ней в творческом плане и с ее друзьями. И ну, то есть я как бы знаком немножко с жизнью южнокоринской, поэтому... поэтому так, а, вот. да, да, здесь <просу> все возможно, еще раз что-то произойдет. Здесь очень много красивых девушек, да, талантливых <просу> особенно. Андрей, <просу> я с кем самым вы из наших Юля Сиренко. Краснянська. Краснянська Наташа Олеся Зараз у нас Бирюкова Марина. Знаете, да? Маринка Бірюкова. Філатова Катя. Валік Савенко Це не невеста, це то еще Uh, да, ну, тут вся плеяда от uh, самых старших до самых молодших. <плес> когда <откуда> еще <плес> <плес> до меня <плес> Коли в мене останній раз Марінка Бірюкова замовляла пісню, їй було на той час, коли я вже заліз, був їй було там 9 чи 8 років. От, і наскільки час йде, вона вже виросла, і ми з нею спілкувалися. Вона каже: я на ваших піснях там виросла, там це дуже приємно. І ми з нею записали декілька пісень. От, наскільки я знаю, що із Вягри Настя Кажевникова, да? теж дуже вариски, талановита. Вариски. Да, клас. Mm. А Настя не прийде. Так що співпрацюємо. Так я зрозумів, в вашому гурті ви автор. Ні, ні, в нас Діма пише, Ігор пише, так. Пишете під настрій. Ну Діма більше пише, Ігор під настрій, да? Послухай якусь музичку. що. ви хочете своєю музикою донести до зрителя? І взагалі ви вважаєте місію музику? Ну, не перша місія будь-якого митця, творчої людини це е, давати людям енергію для бажання жити, е, міняти світогляд на знак плюс, якщо цей світогляд з знаком плюс, підсилювати цей світогляд. Е, тому що, ну, на жаль, таке життя, що у нас вистачає всякого бруду, сірості. І, е, от, Музика яка щира і творчість, взагалі яка щира, вона зобов'язана людям давати свіже повітря для того, щоб вони відволікалися, для того, щоб вони закохувались, робили якісь добрі речі. Ну, має бути позитив в будь-якому мистецтві. Суть будь-якого мистецтва це позитив. Тому тобто ми, не, та... ми взагалі не приймаємо будь-що, що, що пов'язане з чернухою. І... Если так разобраться, вот, в любом деле, вот, что бы ни происходило вокруг нас, всегда есть две стороны медали. Стоит хорошая сторона, да? позитивная сторона а -а -а. медали, стоит негативная. И многие люди, так уж сложилось, кстати, что замечают только негативно. Она более яркая, она более эмоциональная для нас, к сожалению. И она И... не потребует бато усилий, чтобы ее побачить. Это вона... ну, для Сирис Сиристь, на самом деле, лентяй. Где вообще не забыли, вообще в принципе, с концертами с этого тура иметь? Да. Да. У нас была мечта, вот, когда мы, когда мы в, в, на Рождество делали акцию в соцсетях для наших поклонников. Пишите свои мечты, и мы попробуем эти мечты для вас Попытить реализовать в реальность. И вот реально вот в этой мечте, ну, мечта мечтах, которые давали посыл поклонников, у нас была своя мечта съездить в Исландию. Может, кто-то нам напишет... Гренландия, Исландия. Да, Гренландия. Что напишет, чтобы мы воплотив чью-то мечту, поехали еще и клип сняли для себя, что там очень красиво. Хотели, хотели это сделать, но так получилось, что поклонники практически все хотели нас видеть у себя дома, они не хотели никуда выезжать. Mm. Собственно, потому и родилась идея большого тура. Поэтому возник тур, а в принципе, ну, наверное, ну, не наверное, а точно хочется в Америку, пока мы в Америке еще не выступали. В Европе плюс-минус уже выступали, ну вот да, но Америка больше а всего вот, тут, да. хочется. Там да, просто хочется эту культуру, да, вот именно прочувствовать. Прочувствовать да, атмосферу, там, да. музыкальный кач просто вот их мировоззрение, их отношения к жизни. Вот от... вот вот там надо учиться, надо учиться улыбаться, надо учиться, э, ну заботы у всех есть, но все равно легко относиться. Да от вообще от учиться жить. Да, вот, вот, люди там умеют жить. Ну подождите, давайте сюда поедем, и да. потом ну, расскажем, вдруг они не умеют жить. Вдруг мы вдруг еще в научим, просто, да? мы да. В научим, расскажем. Да? Музыка, должна быть аполитичной? ну, не всегда. Или музыка должна быть? Не знаю. Ну, опять же, все зависит Очень, от, да, такой от жанра. жанра. Все зависит от времени. Все зависит от, от миссии от, своей, от, да, от, от контекста, который вокруг музыканта. Ну и, Зави... и, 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 и зависит от массовости, насколько твоя музыка массовая. Ну, да. Если ты ведешь за собой массы, значит ты уже, ну ты как бы социально опасен, Отвечаешь за ну... тот текст, который ты несешь. Да. Если тебя слушают три человека в твоем все подвале, все друг друга, то все да. круто, поте себе. Про анархію і про все остальне. Ну, якщо тебе слушать ця страна, то будь добр, думай перед тим, що говорить і що петь. Як ти ставитесь до українських артистів, які виступають в Росії зараз? Виступають в Росії в рамках. В яких рамках? Виступати в Росії можна приїхати, просто виступити для свого глядача. В Росії він такий самий, як і в Україні. Якщо людина виступає ну, мається, артист для Путіна, це інша історія. Якась політична, це звичайно ми не підтримуємо. Якщо артисти їздять до свого глядача, який знаходиться в Росії, в Казахстані, в Грузії, в Латвії, не можна ділити людей на якісь політичні заманушки, верхушки да, в Росії. Є, є ж державні замовлення, да, є державні так, замовлення, так, так. а є там корпоративи, називаємо там, закриті приватні вечірки. Ты сам сделать а, От чего вы ловите кайф и что дается с трудом? Что, ну, что ну, дается с трудом? Приятно, да. ну, с трудом, наверное, дается, но ну, в то же время в кайф, это поиск новых ну, форм звучания нашего материала. Потому что на ну, дело мы написали песню, на репетициях мы ее создали, она звучит, она поется, но в радиоварианте ее перетрансформировать для этого нужно очень много сил потратить энергии знаний времени чтобы оно было именно так как вот современно актуально и нравилось нам вот это вот наверное самый сложный но сложно но интересно но в кайфе в сложно это это очень важно когда ты устаешь от того что у тебя было кайфово Крутая а, усталость. Это уставать так всегда. А <laughs> еще ловим кайф от, ну, я лично могу сказать себе, от хороших людей, от общения с хорошими людьми. Это очень круто. И от хороших дорог. Да. Кайф. <laughs> <Но, смех> <laughs> а, <laughs> да, об этом мы умолчим, но вот хороших людей, вот когда ты общаешься с хорошими людьми, это, блин, это нереальный кайф. Когда тебя окружают те люди, с которыми тебе приятно общаться и которые тебя в тебя вселяет какую-то веру. Ну, это, наш зритель, в котором мы приходим каждый день, приезжаем в города, прилетаем в города. и ты понимаешь, что ну, это сила, это сила. Жизнь прекрасна. Да, да. Ну, взять так, мы же запланировали рекордный тур, ну, рекордное количество городов в туре для Украины, для всех украинских артистов, только для нас, 55 городов. да, да. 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 И сегодня у нас 22-й город, да, по-моему? Mm -hmm. То есть уже практически ну, половина. Ну, ну, первая волна заканчивается, да, All вот, еще 4 города mm -hmm. осталось. И реально очень, ну, физически это сложно. Но после любого концерта, после ну, аншлага, После биса, после глаз э, зрителей, э, после, после того, как они нас заряжают, ну, приходишь в гостиницу, даже уснуть не можешь, ты кайфово. Ты хочешь завтра садиться опять в этот автобус, ехать по этим гребаным, плохим дорогам, но к своему следующему зрителю. Или в самолет. Это, или в самолет. То, это не энергетический обмен между зрителем. Да, и да, да, и да, нормально. он, он а, происходит. Если они заряжают вас, А вообще суверенность? В какой-то я... степени, я да. Ну, немножко. немножко. Например, когда садимся в самолет, мы же сейчас уже летаем э, на самолете, э, учимся быть, хотим стать авиаторами уже по-настоящему э, во всех сферах, то э, садясь в самолет, перед этим фотографироваться. Не... Ну, перед полетом, перед полетом на, да. на фоне самолета, на котором ты летишь, фотографироваться нельзя. Это правило у всех артистов или а только у вас? У всех авиаторов. Это у всех, всех авиаторов, у, всех... <смех> <смех> это у всех, авиатор, <laughs> всех пилотов. Мы же за штурвалом летаем, мы тоже летим Да, и, честно говоря, пассажирам не, не рекомендуется фотографироваться на фоне самолета. Кстати, мы так поняли, что про самолет не в курсе. Нет, мы знаем, что вы как-то связаны в прошлом каждый с… Нет, в прошлом не в прошлом, в это вот с реальностью. Мы курсанты летной школы приватной сейчас. Ну, <свят> в <свят> центре, да, ну, в центре, в частной лётной школе. Мы сейчас учимся пилотировать Ан-2. Кукурузник. Легендарный украинский летат. рекордсмен, 81 рекорд в світі. Э, краще Ан-2 пока что не не найбезпечні, найбезпечніший самолёт в своём классе. 39 -го года двигатель 39 года. Один из лучших двигателей до сих пор. он выпускается, ну, на, ну, на, других самолетах ставится. Вот. Ну, э, к чему мы бы рассказывали? Мы, мы ну, к тому, что... в ну, к концу месяца мы должны сдавать экзамен и... Или, получи... или получим, лицензию, или не получим. Да, и мы пошли вот в, в эту летную академию, и практически занятия вот наши однокурсники, они же налетывают часы над аэродромом, а мы договорились с школой, что когда будет там свободен самолет, там по логистике все будет подходить, мы будем в этом туре летать на самолете. То есть мы несколько городов уже летали в туре на самолете. За штурвал. За штурвал. То есть мы... Это наши практические занятия. Это не то, что это мы это бесимся. Да, не страшно. У нас есть инструкторы, у нас практические занятия, мы каждый садится за штурвал, и мы летим там с города в город на самолете, учимся.